Всем привет! Мы продолжаем рассматривать, что нового появилось в Swift за последнее время. Нововведения, которые у нас были в Swift 5.0, мы уже рассмотрели. Вы можете посмотреть эти видео в плейлисте. Плейлист называется «Эволюция Swift». Но этим видео я начинаю рассматривать, что нового появилось в Swift 5.1. Давайте рассмотрим. Мы поговорим про улучшения в полиметных инициализаторах структуры. Давайте сначала покажу, как раньше пользовались эти полиметные инициализаторы и что нового появилось. Смотрите, здесь у нас есть структура под названием user и есть два свойства name и login count. Если вы обратите внимание, у свойства name нет значения по умолчанию, а у login count значение по умолчанию есть. Да? Мы вот здесь, видим, используем знак присваивания и присваиваем значение 0. Но раньше, до Swift 5.1, нужно было все равно, даже если у нас этот элемент имел значение по умолчанию, вот это свойство, нам нужно было полностью указывать при создании экземпляра, полностью нужно было указывать два параметра, и name, и login count, несмотря на то, что это значение по умолчанию было. Теперь же, после улучшения этого инициализатора полиметного, можем указывать так же, как и раньше, и можем указывать это немножечко в упрощенном виде. Вот смотрите, мы можем также передавать два параметра здесь, как указано вот здесь вот. И также можем передать всего лишь один параметр, параметр name, и указать значение этого имени, да? Передать аргумент типа string. Как видите, мы можем здесь второй параметр не указывать. Почему? Потому что этот параметр у нас уже есть по умолчанию. Если мы не укажем это значение по умолчанию, то ему будет присвоено значение 0. Но если при желании, мы также можем и указать это значение, и изменить его при необходимости. Да? В данном случае, смотрите, если мы используем такой код, в принципе, не совсем понятно, зачем мы используем это свойство, если мы login count также вставляем 0, не изменяем. Поэтому, в принципе, если мы изменяем, то можем ему указать новое значение и указать это свойство. Но если это значение не меняется, то нет смысла сейчас уже указывать этот параметр. Да? Можно его просто пропустить. И это напомнило мне то, как работают параметры по умолчанию в функциях. Давайте посмотрим. Я сейчас вам покажу, напомню, как это работает в функциях. Смотрите, когда мы создаем функцию, то мы там тоже можем вот таким вот образом с помощью такого синтаксиса указать значение по умолчанию. И когда мы это уже сделали, то когда мы вызываем функцию, мы можем передать один параметр, а можем также использовать два параметра. Если мы используем один параметр, то этот параметр, у него будет использоваться значение по умолчанию, которое мы здесь передали. А если мы используем два параметра, то здесь это мы можем значение изменить. Некоторое такое сходство есть. Зачем это улучшение вообще может пригодиться? Но смотрите, это всегда хорошо, когда мы можем писать более сокращенный код, да, и чем проще, тем лучше. Тогда мы избегаем, по сути, дублирования кода, повторения кода. Если в этом нет необходимости и есть возможность как-то упростить написание кода, то почему бы этим не воспользоваться? Поэтому вот это вот улучшение в структурах как раз этому и содействует. Видео получилось коротким, но я думаю, вы уловили суть, что нового появилось, да, в инициализаторах структуры. Поэтому, пожалуйста, пользуйтесь. Если вы не хотите, чтобы каждый раз указывать каких-то при инициализации структур какие-то параметры, то можете задать им значение по умолчанию. Тогда при инициализации вы можете их пропускать вот таким вот образом. Прежде чем завершить, я хотел бы немножечко рассказать о курсе, который я запускаю по основам Swift. Этот курс будет основан на документации компании Apple. И уже в этот понедельник, 24 октября, первый запуск этого курса будет. Поэтому, если хотели бы освоить язык программирования Swift, то можете прочитать информацию об этом курсе и о расписании знакомиться на сайте swiftsimple.ru. Ссылка на сайт будет в описании к этому видео, можете перейти, ознакомиться. Даже если вы не успеваете к началу курса, все равно вы можете записаться на курс, оплатить этот курс, и вся информация об этом курсе и доступ к материалам вам также будет предоставлен. То есть даже после начала курса вы можете, так сказать, присоединиться к группе и изучать основы Swift вместе с нами. Так что думайте. Если у вас остались вопросы, то вы всегда можете со мной связаться, написать мне либо в Телеграме, либо в Инстаграм в директе. Надеюсь, это видео было вам полезным. Увидимся в следующем видео. До скорого.